Кожен боєць є дорогоцінним і найважче для командира це втрата особового складу. Відділяти можна всіх. На всіх позиціях всі стояли стійко і, і, дос, і достойно. Я пишаюсь кожним бійцем в своїй роті. Козати кінола це людина, яка там, переросла з командира кінологічного взводу до. Самого мотивованого, самого авторитетного і самого професіонального командира рот, який відбивав не один штурм, який сам проводив не один штурм, який був в найгарячіших точках, починаючи там від Сєвєродонецька і до Серебрянського дійсництва. він прийшов зі мною весь бойовий шлях. Всі знали, що 10-та рота. Першій бригаді вона виконує одні з найважливіших і з найтяжчих задач, тому що там був один з досвідчених командирів рот. І на період серебрянського лісництва кінолог був, ну як в нас кажуть, самим старим командиром роти. Він був найбільше на посаді командира роти, і йому це подобалось. І йому подобався той особовий склад, а особовий склад неймовірно його був у кінолог в них авторитеті. В нього дуже був Дуже така цікава модель управління міг бути, мабуть, одночасно, як і батьком, так і матір'ю, як і суворим, так і підходити з розумінням, як чути, так і сварити. І найважливіше, що за це його дуже поважав та любив особовий склад, багато довіри. до его решений. и до его наказ как командир он был отличный у него была самая главная черта наверное необходимая в это время наше непростое когда командир всегда находится во-первых на передней линии вместе с ребятами постоянно с ними в общении и у него была вот эта вот черта самая классная, вот эта грань малозаметная между, так сказать, поощрением и наказанием. В принципе, он знал, кому с какой именно стороны надо подойти, какие слова подобрать, и если нужно, то подтолкнуть его, так сказать, к правильному действию и все знали, что его слово закон, если он говорит, значит надо так делать. Никто не разбирался, там правильно это, неправильно. Вот командир сказал, значит так и будет. И никто не возмущался, не препятствовал, а наоборот старался в кратчайшие сроки выполнить ту поставленную задачу, которую ему дали. Потому что, в принципе, он был неплохим авторитетом, и его как боялись, так и уважали. Да, на долю кинула Випадали надскладні завдання, особовий склад, і кінолог як командир підрозділу проходили з високопіднятою головою. За людей він переживав постійно, не бросав. E, ніколи то тобто в принципі завжди сам участвовал во всех действиях. Росія ніколи не шкодувала свій особовий склад і в усіх війнах, в яких вона там брала участь, вона масово просто посилала їх в атаку. И, ну, деколи це їм допомагало. Зараз це їм не сильно допомагає, тому що ми. Мы... Привыкли же до того, что они массово посылают. Ну, мы массово их уничтожаем. Во время штурма одной из наших позиций э, пришлось позицию оставить, отойти. И так получилось, что один из наших бойцов э, немножко потерялся. Его не могли найти. Ни ВПЛА не могли найти. Ни он не мог объяснить, где он находится. И в тот момент произошло такая легкая паника как это так э, типа, что происходит почему его найти не могут ну и он недолго думая с диким криком и матерными выражениями вызвал себе машину взял э, товарища бабая и сели в машину и полетели на эвакуацию Никого не ждал, никого не просил, просто собрались вдвоем и поехали. Но тем не менее нашли, несмотря там, на какие-то опасности. То есть, в принципе, я же говорю, что в большинстве случаев он был уверен в своих подчиненных, но если вдруг становилась нестандартная ситуация, то, в принципе, он шел сам ее исправлять. Когда это случилось, сидели, переживали, каждый день даже не каждый день, каждый час на связи, переписки, что, как, какое состояние, что надо, кому звонить, кому писать. То есть постоянно переживали по этому поводу. Даже парни, которые еще на тот момент, даже будучи на позициях, они не знали, что произошло, узнали только через некоторое время, после смерти уже. Ну, поникшее состояние у ребят, конечно, было. Вот этот вот э, боевой дух, наверное, пропал на некоторое время. Многие из них с первого дня с кинологом были, но, тем не менее, переживали все, но сумели собраться, дабы продолжать все-таки надо. У большинства из нас позиция одна. Враг пришел, мы встали на защиту. Боятся все, но, как говорят многие из нас, что нам предначертано, того не избежать. Будет как будет. Мы приложим максимальные усилия, дабы все хорошо закончилось, но есть то, что от нас не всегда зависит. Давай ручку израбатываем. Тихо, тихо, головы схиляем вот оттуда. Сотни, тысячи, раньше не загорятся никогда. Вечно шар. Ну что, жить